Привет всем зрителям моего канала, меня зовут Деркачук Руслан. И сегодня хочу вам представить эксклюзивный фрезерный стол. Почему эксклюзивный? Потому что, в принципе, я еще таких не делал, да и не каждый может себе позволить такой фрезерный стол. В чем его особенности, сейчас я вам все покажу. Вот он, в принципе, весь в сборе стоит. В принципе, все то же самое, только я добавил сюда каркас, но уже с ящиком, с шухлядами и так далее. То есть, чем он отличается, это то, что здесь есть большая шухляда, где можно сложить принадлежности от фрезера, то есть подошва, транспортир, прижимные щетки, вкладыши. Все, что, допустим, такое приспособление всякие, допустим, для фрезера, все здесь можно это сложить. Этот стол отличается тем, что здесь еще боковые пиноли. Кроме внимания, здесь вставляются фрезы для удобства, то есть и быстроты работы. Эти пиноли не выдвигаются на телескопических направляющих мебельных. Также здесь сбоку висит сразу же ключ, что тоже очень удобно. Фрезы можно не только с левой стороны, но также можно и с правой стороны, что увеличивает, в принципе, парк, где можно, то есть, комплектовать, то есть, фрезами. Можно, в принципе, добавить еще снизу, но я не добавлял. Почему? Потому что здесь сам фрезер, когда работаешь, допустим, с наклонами, то стружка будет падать вниз, поэтому я как бы здесь снизу такие вот вставочки не добавлял. Еще я задние стенки там сзади не делал. Объясню почему. Потому что бывает, когда ты делаешь пазы, то стружка летит вниз, ее просто взял компрессором или щеткой и выдул туда, на заднюю сторону, и вот и все. То есть очень удобно пользоваться. Так оно, в принципе, выглядит с другой стороны. Внизу заглушено ДВПшкой, там где ящик нижний. А здесь все свободно и открыто, чтобы можно было долезть к фрезеру и добраться, его снять, его, допустим, работать в ручном режиме. Там розетка идет, которая, то есть, запускается сразу и фрезер, или стружкоотсос, либо пылесос, то есть подключается. А там стоит магнитный отпускатель, который берет нагрузку на себя. Здесь, в принципе, ничего не поменялось, все то же самое, вверх. Окно уже как бы заказчик будет себе делать под то, что у него будет, то есть отверстие. То есть, не знаю, либо это пылесос, либо это будет стружка-отсос. Сейчас еще покажу шипорезку, которую я немножко переделал и совершенствовал. Как вы обратили внимание, то есть очень похожая конструкция, то есть с трубой вместе, как делал Техдор, только немножко я ее модернизировал. Почему? Потому что эти уголки, которые здесь были, они немножко не нравятся, они имеют как бы качение, то есть и точность падает немножко как бы по шипорезке. И я первоначально сделал по направляющей шипорезку. Так же самое, то есть оно мне не понравилось. Я сделал так же самое, как параллельный упор, то есть на подшипниках. Там подшипники стоят, и они опираются в стол и свободно скользит, то есть без всяких проблем. Потом еще по этой части, что я переделал, так это я добавил сюда зажимную такую вот барашечку, которая в середине здесь фиксирует. То есть вот болт проходит по всей длине, там разрез есть. То есть он убирает люфт, который здесь в штанге есть. Потому что я делал с запасом, чтобы легко скользило и так далее. И во время, в принципе, первого захода
можно зафиксировать, чтобы труба никуда не ушла, то есть фреза не сдвинула с места заготовки. Ну, сейчас я вам покажу, как по настроечке. Вот. Сюда вот, в принципе, вкладыши ставить можно разные. То есть все зависит от того, какая, допустим, фреза будет ставиться сюда. Ну, у меня на данный момент стоит 12 миллиметровая фанера и также сама фреза. Сейчас мы попробуем сделать ящичные шипы. Ну, также само есть вкладыш противосколочный, сзади который подпирается под заготовочку. По настроечке, то есть здесь нужно сделать расстояние от этой фрезы до язычка, который выходит, да, то есть нужно сделать 12 миллиметров. Я беру просто 12-ку фанеру, либо это вы берете 12-ку, то есть там 12 миллиметров досочку и так далее, все. Зажимается. Соответственно, то есть ставится какой диаметр фреза, такой диаметр язычка ставится сюда. Здесь подпирает опора задняя, то есть, которая выставляет угол 90 градусов от этого стола, который опускается. Все это, в принципе, вам знакомо. Вот такие вот как бы струбцинки на скорую руку собираются. Ну все, дальше уже нужно фрезеровать. Забыл. Так, забыл. Фрезу нужно вытащить то есть на толщину заготовки. Поехали, да? Вот они, то, что должно происходить. Ну, очень легко ходит, кстати, заходит. Ящичное соединение. Что, допустим, еще интересно, то есть в этом шипорезке, здесь я еще добавил функцию, делать можно решеточки. Только эту часть назад упираем, чтобы она была заподлицо. С этой части, то есть с опорой, фиксируем и убираем вот этот вот. Это как бы идет в основном для решетки, то есть для шипового соединения. А это такой же самый вкладыш, только немножко тоньше по сравнению с этим. Он немного идет тоньше. И здесь, допустим, сам пятачок вот этот вот, он по толщине немножко ниже. Это для того, чтобы, допустим, если решетка будет делаться, допустим, из доски там сантиметровой, да, и нужно всего лишь загнать сюда 5 миллиметров, это в полпаза. Поэтому она делается такая тоненькая. И почему тоньше? Потому что, чтобы она была заподлицо вот здесь вот, с этой частью. Давайте попробуем сделать, допустим, там 20 миллиметров. Вот. Но фрезу нужно опустить наполовину толщины вот этой вот реечки. Конечно, если сделать приспособу сюда для регулировки, то есть выставление фрезы, было бы хорошо. Но я думаю, это как-нибудь в другой раз. Выставляем 20 миллиметров.
Все, дальше, в принципе, все очень просто. Пылесос. Заходит плотненько. Вот и получается. Вот и получается 12-миллиметровая фреза, но ячейка получается 20 миллиметров. Можно сделать 25-30, то есть с помощью этой шипорезки. В чем ее, в принципе, большая привилегия. Вот так. На этом все. Обзор по эксклюзивному фрезерному столу окончен. По ценам, в принципе, у меня можно найти на OLX, и там, то есть, чтобы не мучили, в описании я сделаю ссылку на OLX, и там есть цены, как бы, моих работ, чтобы не задавали в комментариях, сколько это стоит, потому что писать я отвечать не буду. Вот. На Россию не отправляю, не то, что не принципиально отправляю, потому что я не знаю, чем отправить. И из тех перевозчиков, что я хотел, отправить на Россию, они их максимальный вес, они берут 30 килограмм одной посылки, и еще и там оплата серьезная, и никакой гарантии не дают, что через границу пройдет. Поэтому я перестал этим заниматься, искать какие-нибудь там пути, то есть чтобы помочь, как бы, тем людям, которые хотели бы приобрести, допустим, там, в странах СНГ. Вот, если сами уже, как бы, инициативно найдете, то есть какую-нибудь компанию перевозчика, там, тогда уже будем разговаривать. А так сразу говорю, что искать больше не буду, уже устал. Да и нет времени, просто очень много работы. Вот так. Всем пока. С вами был Деркачук Руслан. Полностью. Каркас деревянный и ДВПшкой понаружи. Тут вот еще одна сторона осталась. И все. И поедет столик в город Кременчуг.